Дорогие друзья, поменял я тогда амортизатор, но все равно какой-то стук продолжается. И это было снизу. Если у вас дело не в амортизаторе, не здесь, если все плотно здесь затянуто и все равно стук проявляется, то это, скорее всего, разбило у вас вот этот сайлент-блок. Видите, как он болтается? Не знаю, так заметно, незаметно. Вот так вот. Вот она болтается в резинке. А мост почему-то у меня не гулял. Не терло, ничего не замечал. А вот сейчас подшевеливается. Ну, не знаю почему-то, но терло вот эта сторона, по-моему. Да, терла вот эта сторона. Ну, эта сторона у меня, я скажу, она отличная. Вот я попробовал. Ничего тут не шевелится. Нет, маленько есть, но это на резиночках играет, скорее всего. Ну, попробую с той стороны поменять. Если поменяется, то заменю и здесь, как бы, чтобы было все новое. И думаю, стук тут в подвеске прекратится. Также и спереди у меня где-то что-то стучит. Это надо менять все сайлент-блоки, потом стабилизатор, рычаг. Я думаю, что это там проблема. А стойки сами работают. И получается, как удары такие, дуду-дуду, непонятные. Ладно, приступим.